как я попала на Майдан. На Майдан, я попала следующим образом. Я была дома, лежала в ванной горячей, с пеной, и читала книжку. И тут мне позвонили друзья. Друзья позвонили мне и сказали, «Лидочка, мы сейчас вот на Майдане возле Стеллы, и говорят, что сейчас приедет Беркут. Приезжай ты, пожалуйста». Вот. Я вылезла из ванны, села на машину и приехала. Вот. Это было где-то часов 12 ночи, было уже темно. Мне было очень страшно. Я припарковалась возле дома архитекторов. И на дрожащих ногах дошла до Майдана, обходя каждого милиционера. вышла на Майдан, а там было пусто. Я подумала, что уже всех разогнали. Я ну, никуда не успела. Вот. Когда смотрю, там под стелы какие-то люди подхожу, я оказалось, что вот эти вот 50 человек, это и были все люди, которые были на Майдане на тот момент и которые ожидали прихода Беркута. Героєм для дівчат буде не депутатський синок на Мерсі, а суворий такий дядько, який пройшов АТО, і на власному досвіді побачив, що той, хто грабе під себе, вире рано чи пізно могилу для всіх. А якщо працювати разом, то можна побудувати затишну таку криївочку. Ось, а наші діти і далі гратимуться на майданчиках.